ночам звучит надрывный кашель. Старенькая женщина слегла. Много лет она в квартире этой одиноко в комнате жила. Письма были, только очень редко. И тогда, не замечая нас, все ходила и шептала: «Детки, вам ко мне собраться бы хоть раз». Ваша мать согнулась, посидела. Что ж поделать, старость подошла. Как бы хорошо мы посидели рядышком у этого стола. Вы под этот стол пешком ходили, песни пели часто до зари, а теперь разъехались, уплыли.